Итак, в этом занятии мы поговорим с вами о том, что такое ретаргетинг, как это касается пикселя Facebook, где он находится, как его поставить на сайт и зачем он нужен для рекламных целей. Итак, в первую очередь давайте проговорим, что такое пиксель и зачем он нужен. Пиксель ⁇ это фрагмент кода Facebook, который запоминает людей, зашедших к вам на сайт или выполнивших какие-то действия на этом сайте и позволяющий делать рекламу формата ретаргетинг ретаргетинг, он же ремаркетинг, это повторные рекламные коммуникации. В быту вы сталкивались с этой рекламой, скорее всего, в формате, когда заходили на чужой сайт выбрать себе телефон, кружку, еще что-нибудь для покупки, покупали или нет и через день-два получали рекламу этого же продукта на других сайтах. То есть вас запомнил фрагмент кода, стоящий на сайте, и теперь показывает рекламу того продукта, который вы посмотрели. Это и есть ретаргетинг, и чтобы реализовать его в социальных сетях, нам потребуется пиксель. В рекламном кабинете для этого нужно выбрать меню и в всех инструментах пиксели. Когда вы попадаете на страницу пикселя, у вас есть два возможных варианта. Первый пиксель уже стоит, как вы сейчас видите на экране. И второй вариант пикселя нет, он никогда не использовался. Перед вами будет большая зеленая кнопка с подписью ⁇ Установить пиксель ⁇ По ней стоит кликнуть и заполнить все поля, которые предложит вам заполнить Facebook. Их всего три, и сразу же после их заполнения вы получите фрагмент кода, который нужно вставить ставить между тегами head на сайт. Если вы не понимаете, что это, стоит отдать этот фрагмент кода своему программисту. Если же понимаете, установите сами. И если пиксель у вас уже создан, но еще не стоит на сайте, то кликните кнопку настроить, выберите скопировать и вставить код. И вот здесь, в этом поле, вы получите код, который составляет, собственно, тело пикселя. Вот его и нужно вставить. Опять же, для того, чтобы все это было сильно проще, Facebook предлагает возможность отправить инструкцию по электронной почте. Вы просто кликаете кнопку ⁇ Отправить инструкцию ⁇ указываете адрес вашего программиста или того, кто разбирается. Здесь есть все необходимые инструкции с пояснениями, что такое пиксель, как его ставить корректнее, что для этого нужно сделать. Кликаете ⁇ Отправить ⁇ и ваш программист получает все необходимые комментарии сразу. Как только пиксель будет установлен для проверки, корректности его работы вам потребуется браузерное приложение под названием Pixel Helper. Он работает только в Google Chrome. Для этого нужно просто вбить в любой поисковик Pixel Helper, перейти на страницу Google Play и установить это расширение. Делается это в течение 15 секунд. Кликаете «Добавить в Chrome». После установки пикселя вы получите в браузер иконку следующего вида, которая будет отвечать вам на вопрос, стоит ли на сайте пиксель, если да, то какого уровня, и из какого рекламного кабинета? Ответ на этот вопрос будет даваться вне зависимости от того, сайт ваш или не ваш, или конкурентов, или еще чей-нибудь. Просто заходите на интересующий вас ресурс, и иконка начинает подсвечиваться зеленым, говоря о том, что она активна. Здесь вы видите, из какого рекламного кабинета поставлен пиксель, какого вида и работает ли он корректно. Так как стоит галочка и подсвечена зеленым, значит работает корректно. Очень важно отследить, что пиксель стоит из того рекламного кабинета, из которого вы ведете рекламу или собираетесь вести рекламу. Потому что если это не так, скорее всего весь урожай посетителей, который будет собирать пиксель, вы не сможете использовать в дальнейших настройках, потому что используете другой рекламный кабинет. Когда все это готово, Пиксель собирает вам базовую информацию о пользователях, он показывает вам всех людей, которые пришли к вам на сайт из разных источников, будь то Facebook, партнеры, ссылки из e-mail, органический поиск или что-нибудь еще, при условии, что они зарегистрированы на Facebook. После того, как вы разобрались с базовой частью настройки пикселя, вам стоит настроить микроконверсии. Сделать это можно с помощью установки фрагментов кода в прошивку сайта или с помощью Google Tag Manager. Давайте разберемся с микроконверсиями, которые ставятся с помощью фрагментов кода. Кликаете кнопку «Настроить», выбираете «Скопировать и вставить код» и инсталировать коды ивентов». Здесь вы выбираете из тех базовых вариантов, которые предлагает Facebook, просмотр контента, добавление в корзину, добавление в виш покупка, лид и так далее. Опять же, если вы не очень понимаете, как это отличается от установки самого пикселя, просто отдайте программисту, он прочитает мануал и сделает установку так, как того требует Facebook. Эти ивенты стоит поставить на кнопки конверсии, находящиеся у вас на сайте, чтобы Facebook начал получать информацию о том, какие действия на сайте для вас желательны, какие действия он будет стараться получать для вас с помощью рекламы. Именно для этого мы ставим микроконверсии. Если с помощью ивентов вы разобрались, как это делается, или вдруг вам этот вариант не подходит, есть еще один вариант создания индивидуально настроенных конверсий. Через URL. Кликаете ⁇ Создать индивидуально настроенную конверсию ⁇ по кнопке, которую я только что нажал, и выбираете URL, по которому будете собирать отдельную аудиторию. С точным вхождением или с вхождением, которое частично соответствует тому, что вы указываете. Обычно это бывает нужно, когда вы на сайте используете Thank You Page. То есть, когда после совершения целевого действия ваш клиент попадает на страницу, содержащую уникальный URL-адрес, на который нельзя попасть никак иначе, кроме как совершив целевое действие. Например, он нажимает кнопку Купить, заполняет форму, нажимает Отправить, переходит на страницу Спасибо за покупку, мы сважимся с вами через 5 минут которая содержит при этом уникальный URL. Если у вас есть такая страница, вставьте URL этой страницы вот сюда, выберите категорию, которой она будет соответствовать и кликните «Далее». После этого пиксель начнет собирать вам отдельно аудиторию людей, которые совершили конверсию на сайте. И как следствие он получит информацию о том, какие люди и какие события на сайте вам максимально необходимы и будет помогать оптимизировать рекламу для получения этой цели. Звучит немного магично, но примерно так это и работает. Facebook обучается получать для вас те конверсии, которые вам необходимы. Ну и когда вам потребуется настроить рекламу на одну из аудиторий, собранную пикселем, или на всю аудиторию, собранную пикселем, вам нужно просто создать аудиторию по этому пикселю. Например, указав посетителей сайта за диапазон времени максимум за 180 дней, назвав аудиторию так, как вам будет удобно, чтобы вы могли это понять. После этого кликнуть «Создать аудиторию» и система сама начнет подбирать вам людей, которые соответствуют выбранному критерию, например, совершали конверсии на сайте. После этого в настройках аудитории вы сможете выбрать этих людей для того, чтобы показывать рекламу только им. Выделено. В этом занятии мы установили с вами к себе на сайт Pixel Facebook, настроили в нем микроконверсии и подготовились для рекламных атак. В следующем занятии мы поговорим с вами об аудиториях Facebook, как они создаются, зачем они нужны и как их использовать в рекламных целях.